Искал лицом в песок в этой дикой пустыне. Рука все еще сжимала шестизарядный ствол. Я стрелял в него сзади и думал, что он точно умер. Но подойдя поближе, я увидел, как кто появлялся, кто исчезал, блик на серебряной пуговице, под которой билось сердце. Я таскал острый нож и плел проклятую пулю. В эту холодную ночь я взял и спас ему жизнь. Я привез его к себе, ходил за ним долго-долго, пока не миновала опасность, и он не пошел на поправку, и сразу же день за днем, от рассвета и до заката, он начал опять играть со своим смертоносным кольцом. Час за часом и издалека я наблюдал за ним. Теперь никого на свете не было быстрее его. Как-то раз мы скакали вместе по гребню холма. Вдруг он махнул мне рукой и круто повернул назад. Я долго глядел ему вслед, а путь мой лежал на восток. Я надел звезду, стал охранять закон. Он занимался разбоем, сеял повсюду смерть. Кровью и свинцом заработал себе славу. Теперь даже имя его на всех наводило страх. Я понимал, что однажды нам придется проверить, кто лучше. И вот разнесся слух, что он прячется где-то в городе. Я убрал всех своих людей с полупустых улиц и пошел навстречу с ним. Пошел навстречу один. Я шел, никого не видел, но заря моя только всходила. Я услышал знакомый звук. Поле нажгла запястье, выбит был из руки, упал в песок пистолет, и ствол проклятого 44-го смотрел мне прямо в лицо. Говорят, это был единственный раз, когда видели его улыбку. Он медленно ствол опустил и сказал мне: «Прощайте, друг». И я неожиданно понял, какая же искра любви горит до сих пор в его сердце. Я отрезал, дюжина ружей взметнулись огнем, и он упал мертвый. Весь город аплодировал и кричал. Но никто не пролил ни единой слезы за него. Эта сказка разошлась по всей стране о том, как он прострелил мне руку. Спустя много-много лет этот случай заставил меня бросить оружие навсегда. А над его могилой по необъяснимым причинам над именем его до сих пор еле-еле тускнеет сильно поблекшая звезда.